7:47, друзья, в столице. Программа «Салям» продолжается. И поговорим о наболевшем. Весна, жара, причем аномальная. Хотя она сейчас немножко спала, но говорят, что она снова вернется. Вернется. И вот все сетуют везде. Кто-то не может порадоваться, да, нормально. Кто-то ищет обитель прохлады. Кто-то, не дожидаясь официальных разрешений, открывает купальный сезон и пополняет столь печальную статистику. Об этом мы поговорим с нашими гостями. Сегодня в студии Елена Зинатуллина, пресс-секретарь Госкомитета Республики Башкортостан по чрезвычайным ситуациям. Здравствуйте. Рады видеть вас. А также в студии сегодня Надежда Отвесова, методист аварийно-спасательной службы ГК ЧС по Республике Башкортостан. Доброе утро. Доброе утро. Дамы, Ну и первый серьезный вопрос. повод, да. Да. Смотрите, мы вот начали обсуждение, что печальная статистика. Как-то повлияла погода и желание, так скажем, уфимцев и жителей республики посетить водоемы на работу экстренных служб? Да, действительно, в жаркие дни многие граждане устремляются к водоемам. Естественно, возрастают риски несчастных случаев на воде. Это связано в первую очередь с легкомысленным поведением и несоблюдением элементарных правил безопасности. В прошлом году на водных объектах в республике утонуло 118 человек. Это, как вы помните, было тоже связано с жарким летом. В этом году только по оперативным данным уже утонуло 26 человек на водоемах республики. Конечно, страшно получать новости, когда тонут на водоемах дети. К примеру, к сожалению, у нас уже в республике утонуло 2 подростков. Первый случай произошел в Демском карьере в городе Уфе. 13 мая утонул подросток 16 лет. И вот последний случай произошел буквально на прошедших выходных. Утонул мальчик 15 лет. И поиски тела которого продолжается до сих пор. Стоит отметить, что купание, в принципе, на данный момент запрещено, так как купальный сезон будет открыт официально 1 июня. И, во-вторых, вода на водоемах достаточно холодная, и человек может просто-напросто получить переохлаждение организма. Так вот задуматься прозвучало, что дети, а ведь это подростки, это практически взрослые люди с головой на плечах. Они, скорее всего, еще и умели плавать, и поэтому так себя безответственно вели. Ну, конечно, это большая потеря и очень печальная статистика. А вот какие основные причины несчастных случаев в купальный сезон обычно случаются? Обычно это легкомысленное поведение, несоблюдение элементарных правил, оставление детей без внимания. То есть у нас много детишек отдыхает у бабушек, у дедушек в поселках. В республике у нас достаточно много водоемов. Детишки ходят безнадзорно купаться, и, к сожалению, нередки трагические случаи. А вообще по статистике тонут либо мужчины работоспособного возраста, либо дети до 12 лет чаще всего. На реках в основном это Белая, Дема, Бирюзань, Ай. Это такие с мощным течением, да? Не обязательно на самом деле. Просто чаще там, потому что они достаточно большие, протяженные эти реки, и, видимо, статистика поэтому такая. Да. На самом деле утонуть ребенок может, да и взрослый, в неглубокой реке. Бывают провалы в реках, ямы. Люди прыгают с обрывов, ударяются об дно и получают травму, уже не всегда могут выбраться на поверхность самостоятельно. Ребенок маленький может просто запнуться, упасть, не встать, и такие случаи тоже есть. Ну и стоит напомнить, что и в алкогольном состоянии тоже не следует купаться. Да, это тоже частая причина трагических случаев, когда люди выпивают на берегу, а затем идут купаться. А еще у нас любят мужчины наспор, а мы сейчас приплывем туда-обратно и... А спорим? Да. А потом статистика пополняется. Да, а потом оспорим, мы его найдем за 2 дня. Или... к сожалению, у вас своеобразный прикол на работе, я скажу. Слушайте, а каким образом осуществляется какая-то безопасность водоемов? То есть, если там дети те же самые, не знаю, взрослые, в каком-то таком состоянии уже, скажем так, неплавательном совсем направляются? Для сокращения происшествий на водных объектах нашим ведомством уже утвержден в преддверии купального сезона целый комплекс организационно-технических мер. К примеру, мы планируем к открытию 120 пляжей. Это на 30 пляжей больше по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Уфе? Это не в Уфе, это по республике. С местами этих пляжей можно ознакомиться на интерактивной карте Государственного комитета по чрезвычайным ситуациям. Места будут обновляться по мере открытия пляжей с 1 июня. Также мы будем постоянно информировать население с помощью средств массовой информации, через громкоговорители, через модернизированные системы оповещения. И будем продолжать профилактические рейды, где будем напоминать гражданам о правилах безопасности на воде и раздавать памятки. Слушайте, а вот понятное дело, что с каждым годом у нас пляжи
пляжи, да, скажем так, официальные, их количество увеличивается. Но есть и так называемые дикие пляжи, да, скажем так, которые без перехода. Ну, такие местечки симпатичные. Да, у меня есть свое местечко, где, да, вот я знаю, где там никого нет. Да. У нас же это очень тоже популярно довольно-таки. Есть ли какое-то наказание вот за то, что человек купается не на выделенной территории, да, не на оборудованном пляже? Да, за купание в местах, где установлены запрещающие и предупреждающие щиты, граждане могут получить на законодательном уровне от 2 до 3 тысяч рублей штраф. Если человек находился в состоянии алкогольного опьянения, то человек может получить штраф до 5 тысяч рублей. Вот так вот. Это еще и невыгодно. Мало того, что опасно, еще и придется заплатить. Так что будьте аккуратны, пожалуйста. 130 пляжей на целую республику вполне достаточно. Лучше уж заплатить, чем заплатить жизнью за свои согласна с этим, желания охладиться. Слушайте, немного вопрос практики. Но если все-таки происходит такой момент, вот человек на пляже увидел, что, скажем так, другой человек тонет, какие-то, может быть, практикующие советы, как помочь человеку? Да, что делать-то? Во-первых, нужно рассчитывать обязательно свои силы, быть уверенным, что ты сможешь помочь. Если вы плохо плаваете или вы тоже боитесь, допустим, воды, то, конечно же, не стоит самому лезть и оказывать помощь. В первую очередь осмотритесь, если есть что-то под рукой, то, что может помочь продержаться утопающему на воде, лучше это не подплывать к нему, а бросить. Это может быть спасательный круг, баллон, какое-то бревно, еще что-то. То, что держится на воде и поможет ему держаться. Если ничего такого нету, и вы все-таки решили зайти в воду и помочь ему, необходимо подплывать со спины, потому что зачастую люди, когда тонут, они находятся в панике, они будут за вас цепляться, потому что вы для них последняя соломинка, и будут вас неосознанно топить. Поэтому подплываем обязательно со спины тихонечко. Можно его попробовать окликнуть, чтобы понять, в каком он состоянии. Если человек не находится в состоянии паники, то как бы вам будет проще. Подплываете со спины, обхватываете его голову, держите на поверхности и таким образом буксируете назад. Если же человек находится в состоянии паники, то тут уже все сложнее. Точно так же надо подплыть со спины, но быть предельно осторожным, потому что, как я говорила, он будет цепляться за вас и тянуть на дно. Это очень опасно. Такие случаи есть, когда один человек пытался вытащить другого, и, к сожалению, они вместе уходили на дно. Слушайте, это правда, что нужно тянуть за волосы человека, когда он тонет? Или это уже такой миф? Лайфхак народный. Вообще, по всем нашим рекомендациям, необходимо его обхватить за грудь, держать голову над водой и таким образом буксировать за волосы. Если волосы длинные, если я возьму Лену, она может извернуться, например, и что-то со мной сделать. Например, утащить с собой. Да, а судя по мне, меня спасти за волосы. Да, у вас шансов нету. Так же, как и мои волосы уже не спасти. Я придумал название теперь нашему дуэту. «Соломинка и бревно». Слушайте, хорошо. Хорошо, что ни то, ни другое не тонет. Хорошо. Елена, какие-то, может быть, советы Да, у нас очень мало времени осталось, поэтому короткий совет – это главное купаться в специально оборудованных местах, не купаться в состоянии алкогольного опьянения, не нырять там, где неизвестен рельеф дна, не купаться в одиночку и не уплывать далеко от берега. Конечно, страшную картину мы наблюдаем, когда взрослые приходят на водоем, готовят там шашлыки, отдыхают, выпивают спиртные напитки, а дети сами по себе. Такого быть не должно. Дети должны быть всегда под присмотром. Напоминайте правила безопасного поведения на воде и сами соблюдайте эти правила безопасности. Берегите себя и своих близких. И дождитесь уже 1 июня, когда официально откроют пляжи, и можно будет купаться без вот этих вот опасных моментов. Ну, естественно, безопасности не забываем. С нами в студии была, Елена Зиннатульна, пресс-секретарь Госкомитета Республики по чрезвычайным ситуациям, и Надежда Отвесова. Правильно ведь? Да, совершенно верно. Методист аварийно-спасательной службы Госкомитета РБ по чрезвычайным ситуациям. Друзья, берегите себя, как уже было сказано, лучше, чем Елена, не закончить. Берегите себя и будьте здоровы.